أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Перевод аятов, который я зачитал перед вами, следующий. «Скажи, повелел владыка мой справедливость, и направляйте лица ваши в каждом месте поклонения к Аллаху и взывайте к Нему, очищая для Него веру. Как Он создал вас впервые, так и вернетесь вы после смерти. Часть из них наставил Он, а для другой части надлежало заблуждение. Воистину, взяли они себе друзьями дьяволов вместо Аллаха, и думают они, что наставлены. О сыны Адама! Берите украшение свое, одеяние праведности, у каждой мечети. Ешьте и пейте, но не превышайте меру. Воистину, не любит Он превышающих меру. Сегодня Всевышний Аллах даровал вам возможность открыть эту мечеть. Это здание было построено недавно, и сегодня будет ее официальное открытие. Сначала здесь был построен маленький зал, и теперь на этом месте воздвигнута мечеть. Одним словом, теперь здесь уже построена красивая мечеть, которой вам будет достаточно для поклонения. Пусть Всевышний Аллах дарует вам возможность совершать поклонение в этой мечети. Пусть ваши намерения построить эту мечеть будут только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха, чтобы вы были благословены согласно хадису посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который гласит: Всевышний Аллах построит дом в раю для того, кто построит мечеть только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха.
Человек не освобождается от обязанности совершать поклонение, даже если он построит мечеть только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха. Он обязан продолжать это делать. Человек обретет довольство Всевышнего Аллаха только тогда, когда он будет следовать всем повелениям Всевышнего Аллаха. Если он будет совершать поклонение, соблюдать права людей, а также, если он будет с искренностью и преданностью ставить свою религию выше всего мирского и будет верен своему обету верности. Мы являемся счастливыми людьми, поскольку мы приняли истинного слугу, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, имама этой эпохи. Это также обязывает нас не прекращать совершать благие деяния, а продолжать их. Если так будет, то мы станем обладателями наград Всевышнего Аллаха, которые Он обещал обетованному Мессии, мир ему. Каждый из нас должен осознать свои обязанности, и теперь нашей обязанностью является заполнять эту мечеть, жить друг с другом в мире, распространять во всем мире братство и справедливость, доносить до людей прекрасную весть ислама о мире. Также нашей обязанностью является ежедневное улучшение самих себя посредством регулярных молитв. Нашей обязанностью является также наше размышление о будущих поколениях. Если все так и будет, то это и будет выполнением обязанностей по отношению к мечети. В связи с этим Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Если вы хотите где-то познакомить людей с исламом, постройте там мечеть». Теперь, после открытия в этом районе мечети, люди воочию познакомятся здесь с исламом, как это было на открытии мечети, когда люди высказали свое хорошее мнение об этом. Несмотря на то, что в эти дни было много людей, было шумно, люди все равно пришли на церемонию открытия и говорили о том, что они очень рады нашему соседству. Несмотря на это, мы все равно обязаны соблюдать права наших соседей. Не следует шуметь и беспокоить соседей. Соблюдайте закон. Одним словом, после открытия мечети, соседи и все проходящие рядом люди будут знакомиться с исламом. Таким образом, для нас будут открыты новые пути проповедования. Поэтому каждый мусульманин Ахмади должен показывать хороший пример, чтобы мир увидел разницу, и что в мире еще существуют такие люди, которые, несмотря на свои мирские дела, ставят свою религию выше этого мира. И что они связаны со своим владыкой и Творцом. И они сострадают всем Божьим творениям и всегда бывают полезными для Божьих творений. Когда люди увидят такую высокую мораль в вашей жизни, они заинтересуются этим, и это откроет для вас новые пути для проповедования ислама. Теперь каждый мусульманин Ахмади должен еще больше олицетворять прекрасный образ учения ислама. Аяты, которые я прочитал в начале своей проповеди, также возлагают на молящихся людей некоторые обязанности. И Всевышний Аллах обратил на это наше внимание. Прежде всего, Всевышний Аллах учит нас соблюдению справедливости. Еще в одном месте относительно справедливости Всевышний Аллах изрекает:
И пусть не склоняет вас ненависть людей к тому, чтобы поступали вы несправедливо. Если соблюдение справедливости у человека будет находиться на таком уровне, то он не сможет даже подумать плохо о других. Он не будет даже думать о том, чтобы причинить кому-то вред. Напротив, он всегда будет искать возможность для того, чтобы стать полезным для другого человека. И такой человек будет оказывать хорошее влияние на общество, в котором он живет, и его благодеяния станут средством для проповедования ислама. Одним словом, самым первым руководством для истинно верующих, посещающих мечеть, является соблюдение прав людей, и в связи с этим самым важным становится установление справедливости. Теперь обратите внимание, если Всевышний Аллах повелел быть справедливым даже по отношению к врагу и чужим людям, то представьте себе, какую любовь мы должны проявлять по отношению к своим людям. Если состояние людей будет именно таким, то Всевышний Аллах полюбит этих людей. Всевышний Аллах примет поклонение тех людей, которые будут приходить в мечеть ради поклонения Аллаху. Однако, если человек нехорошо относится к своей супруге и семье, всегда ругает их, и если его дети всегда боятся его, то такой человек своими собственными поступками отдалит их от религии. Служение и поклонение такого человека не будет принято Всевышним Аллахом. Это будет называться двойным стандартом. Это будет обман, в котором человек никогда не обманывает, кроме самого себя. Одним словом, истинно верующим является тот, кто поступает справедливо как у себя дома, так и в обществе. Поистине, оживляющими мечети могут называться только те, чьи слова и поступки совпадают, поскольку их сердца наполнены страхом перед гневом Всевышнего Аллаха. Поэтому мы должны стремиться достигнуть этого уровня. В ином случае строительство мечети и поспешное совершение в ней намаза не будет иметь никакого значения. Если человек достигнет такого уровня, то такой человек в глазах Всевышнего Аллаха станет невинным ребенком. Его конец будет успешным, поскольку он выполнял свои обязанности перед людьми. Таким образом, никто не должен гордиться тем, что он много молится, 5 раз в день посещает мечеть и служит общине. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Тот, кто не выполняет своих обязанностей перед людьми, не выполняет своих обязанностей перед Всевышним Аллахом». Одним словом, не следует гордиться этим. Поистине, молящимся и оживляющим мечеть является тот, кто имеет страх перед гневом Всевышнего Аллаха и выполняет Его повеления. Далее Всевышний Аллах четко и ясно изрекает, что если вы не будете соблюдать Его повеления, не будете исправлять свое состояние, будучи искренним по отношению к Нему, если вы не будете вымаливать у Него прощения и не будете просить прощения за грехи, то сатана одержит верх над вами. Одним словом, усердно поклоняйтесь Всевышнему Аллаху и взывайте к Нему с мольбами о прощении. Это то, что особенно требуется в наше время. Если так и будет, мы достигнем успеха и в глазах Всевышнего Аллаха станем подобными невинному ребенку. Ислам пришел в упадок из-за порчи мусульман. Так называемые богословы использовали справедливость и богослужение на показ. Они не поступали справедливо и поэтому все испортили. Они строили и строят очень красивые мечети,
но при этом в Пакистане разрушают ахмадийские мечети, чтобы наши мечети не выглядели как их мечети. Именно поэтому они разрушают михрабы и минареты наших мечетей. Несмотря на это, их мечети остаются пустыми от рабов Всевышнего Аллаха. Они гордятся тем, что подвергают гонениям мусульман Ахмади, думая, что таким образом они руководят остальными мусульманами. Одним словом, в истории ислама был период упадка, который произошел именно по причине того, что они построили мечети, наполнили их людьми, но среди них было очень мало истинных мусульман. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уже пророчествовал об этом. С пришествием Хазрата обетованного Мессии, мир ему, после мрачных времен наступило светлое время. Мы принесли обет верности истинному слуге посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с обещанием, что мы будем ставить свою религию выше этого мира. Будем выполнять повеления священного Корана, и, как я уже говорил, мы должны обращать пристальное внимание на свое собственное состояние. Состояние наших мечетей не должно быть подобно состоянию их мечетей. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, повествует: «Скоро для человечества наступит время, когда от ислама не останется ничего, кроме его названия, и останется только письменная форма Корана. Их мечети будут в прекрасном состоянии, но они будут лишены руководства. Их ученые люди станут наихудшими людьми под небесным сводом, смуты будут исходить от них и к ним же возвращаться». Такое состояние мы видим в большинстве мечетей и других мусульман. Это возбужденное состояние, и в их мечетях нет ничего, кроме смуты и раздора. Они желают только разрушения ахмадийских михрабов и минаретов. Они даже не называют наши мечети мечетями, они называют их только местами поклонения. Они считают это служением религии. У них нет никакой справедливости. Однако все это учит нас тому, как стать истинным рабом Всевышнего Аллаха, соблюдать право поклонения в мечети и права всего человечества в целом. Комментируя первый аят, который я прочитал в начале своей проповеди, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Ислам ослаб и внешне. Исламские государства потеряли свою былую мощь. В религиозном плане мусульмане были научены, чтобы поклонялись они Аллаху, очищая перед Ним веру. И внутреннее состояние ислама очень ослабло. Внешние враги желают уничтожить ислам. В их глазах ислам даже хуже собаки и свиньи. Они намереваются уничтожить ислам и мусульман. Сегодня без книги Аллаха, его поддержки и его сияющих знамений никто не в силах противостоять им. Ради этой цели Всевышний Аллах своей дланью установил это движение». Одним словом, мы являемся теми, кто принес обет верности обетованному Мессии, мир ему.
И если мы не исправим свое собственное состояние в соответствии с учением Священного Корана, мы не сможем войти в число тех людей, которые должны сыграть большую роль во времена второго пришествия ислама. Мы являемся теми людьми, которые восстановят былую честь ислама, которая была утрачена. Эту картину состояния ислама, которую описал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, мы наблюдаем и сегодня. Это очень страшное состояние. Сегодня именно мы говорим людям о том, что ислам и мусульмане, которых они считают низкими и хуже животных, обладают таким учением, в котором находится душа мира. Одним словом, поклоняясь Всевышнему Аллаху, мы должны наставлять этот мир с полной уверенностью и с благословением. Однажды один молодой человек спросил меня, как нужно отвечать тем людям, которые смеются над нами. Я ответил ему: необходимо создать в себе уверенность и поверить в то, что теперь спасение и безопасность мира находятся в наших руках, поскольку мы уверовали в обетованного Мессию, мир ему, самозабвенно любящего посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, которого Всевышний Аллах ниспослал для оживления мира и распространения учения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И теперь те, кто будет связан с ним, будет успешен и в этом, и в мире будущем. Скажите людям, чтобы они не радовались богатству и развитию этого мира. Жизнь после смерти и есть вечная жизнь. Вы встретите недовольство Всевышнего Аллаха, если попадете туда с пустыми руками. Как потом Он поступит с вами, Он знает лучшее. Однако помните, когда мы будем говорить им об этом, наши поступки должны соответствовать нашим словам. Каждое наше слово и поступок должны соответствовать учению ислама. Наши богослужения и соблюдение нами прав людей должны быть на самом высоком уровне. Об этом и о состоянии мусульман Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: в настоящее время в том, что называется исламом, появилось разное понимание, и та искренность, о которой говорится в аяте, очищая перед ним свою веру, ушла на небеса. Совсем исчезли правдивость, преданность, искренность, любовь и надежда на Бога, и теперь Всевышний Аллах принял решение вновь оживить все эти силы. Так что мы должны благодарить Всевышнего Аллаха за то, что мы связаны с тем посланником, которого Всевышний Аллах ниспослал для исправления состояния ислама. Если не мусульмане и противники ислама совершали нападения и пытались оскорбить эту великую религию, то и здесь тоже виноваты сами мусульмане. Если бы мусульмане не подвергали порче состояния ислама, то никто не смог бы напасть на ислам или противостоять ему. Однако на сегодняшний день только мы являемся теми, кто установит наивысший уровень преданности Всевышнему Аллаху, как сказал об этом Хазрат Обетованный Мессия мир ему. Мы являемся теми, кто с абсолютной преданностью будет выполнять все повеления Всевышнего Аллаха. Мы являемся теми, кто будет распространять любовь и удалять ненависть. Мы являемся теми, кто должен уповать на Всевышнего Аллаха, и только Он обладает всей властью. Теперь ислам одержит верх над всеми религиями. Ислам и является полной и совершенной религией. Мы должны всеми своими силами становиться помощниками обетованного Мессии мир ему. Это предначертано для нас Всевышним Аллахом, иншаллах. Все обещания, которые были даны обетованным Мессией мир ему,
и все обязанности по отношению к Всевышнему Аллаху будут выполнены. Если мы станем Его помощниками, мы тоже обретем милость Всевышнего Аллаха. А если мы не сделаем этого, то Всевышний Аллах приведет другой народ для помощи в осуществлении миссии Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Но это обязательно исполнится. Одним словом, мы должны очень внимательно следить за своим состоянием. Мы должны удалять все свои недостатки и слабости. О том, какие именно недостатки мы должны удалять от себя, Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Сегодня наступило такое время, в котором развились такие отвратительные качества, как лицемерие, высокомерие, самолюбование, надменность, тщеславие и заносчивость. А также хорошие качества, как очищение перед Ним веры, ушли на небеса. Совсем исчезли искренность и упование на Бога, и теперь Всевышний Аллах принял решение вновь посеять семена этих качеств». Одним словом, Обетованный Мессия, мир ему, уже рассказал о том, какие недостатки увеличились и какие благие деяния уменьшились. Однако всемилостивый Аллах не желает оставлять своих рабов ни с чем. Поэтому Он желает, чтобы Его рабы развивались в благих деяниях и избавлялись от своих недостатков. Одним словом, каждый из нас должен следить за собой. Какую роль он играет в деле продолжения осуществления миссии Обетованного Мессии, мир ему? Полностью ли мы стараемся уменьшить свои недостатки? Стараемся ли мы совершать добрые деяния? Устанавливаем ли мы высокий уровень богослужения? Для совершения благих деяний тоже требуется милость Всевышнего Аллаха. Если мы не поклоняемся с усердием в надежде обрести милость Всевышнего Аллаха, то такое богослужение будет бесполезным, поскольку в нем будет желание исполнения только своего личного желания. Поэтому нужно очень внимательно следить за своими поступками. Необходимо много молиться, прося прощения у Всевышнего Аллаха. Необходимо совершать свои поступки только ради довольства Всевышнего Аллаха. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Искренность важна для поступка, как об этом изрекает Всевышний Аллах, очищая перед Ним веру. Такая искренность встречается у святых». Хорошо запомните, Всевышний Аллах всегда будет на стороне тех, кто принадлежит Ему. Одним словом, это и есть тот метод, которому все должны следовать. Мы сами не выполняем свои обязанности перед Всевышним Аллахом, и потом некоторые из нас жалуются, что Всевышний Аллах не слышит и не принимает их мольбы. Следите за собой, насколько вы выполняете свои обязанности перед Всевышним Аллахом. Всевышний Аллах милосердный, и Он всегда благословляет нас, несмотря на все наши недостатки. Поэтому нам всегда нужно думать о том,
как мы можем поклоняться Всевышнему Аллаху наилучшим образом, поскольку в этом и заключается наша великая обязанность перед Всевышним Аллахом. Если мы построили мечеть, мы должны выполнять свои обязанности по отношению к ней, и нам нужно поклоняться с искренностью. Обращая наше внимание на это, обетованный Мессия мир ему изрек: «Стоять перед Его величием с полным вниманием невозможно без личной любви к Его сущности». Любовь здесь не означает одностороннюю любовь. Напротив, она означает две любви. Любовь Творца к своему творению и любовь Его творения к своему Творцу. Когда человек так любит Аллаха, в ответ он получает любовь Аллаха для того, чтобы, подобно молнии, поражающей человека и сжигающей его, огонь этой любви сжег все его человеческие недостатки, и эти обе любви охватили всю духовную сущность человека. Одним словом, для этого нам необходимо постоянно заботиться о сохранении своих молитв. Это возможно только в результате вашей любви ко Всевышнему Аллаху. Вы должны любить Всевышнего Аллаха так, как никого другого. И вследствие этой любви в вас произойдет духовное преобразование. Те, кто спустя некоторое время после этого устают, или те, кто хочет понять философию мольбы, и те, кто желает установить связь со Всевышним Аллахом, должны обратить на это внимание. Не должно случиться так, чтобы мы обращались ко Всевышнему Аллаху только из-за личной нужды. Напротив, создайте в себе личную любовь ко Всевышнему Аллаху и выполняйте повеления Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Только в этом случае Всевышний Аллах полюбит человека. Также очень важно любить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Необходимо повиноваться ему со страстной любовью. Когда эти две любви объединятся, тогда прольется дождь Божьих благословений, о котором человек не может даже подумать. Обетованный Мессия мир ему изрек: «Ибо человек по своей природе сотворен для поклонения Богу, как он об этом изрекает, и не сотворил я джиннов и людей иначе, как для того, чтобы они поклонились мне». Из этого становится ясно, что истинной целью вашего сотворения является поклонение Всевышнему Аллаху. Однако люди, которые оставляют эту истинную и естественную цель, и те, кто проводит свою жизнь подобно животным, целью которых является только сон, употребление пищи и питье, отдаляются от милости Всевышнего Аллаха, и у них не остается никаких Божьих обязанностей. Та жизнь, которую Всевышний Аллах вменил вам в обязанность, такова, что, веруя в аят «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонились мне», вам следует изменить свою жизнь. Далее обетованный Мессия мир ему изрек: «Смерть приходит внезапно. Насколько же важным является понять то, для чего вы были сотворены Всевышним Аллахом. Он сотворил вас ради того, чтобы вы поклонялись Ему и стали принадлежать Ему полностью. Он сотворил вас для того, чтобы этот мир не стал вашей главной целью. Поэтому я неоднократно говорил, что, согласно моему мнению, это и является главной целью человека, ради чего он и пришел в этот мир. Это и есть то, от чего отдаляется человек. Я не говорю вам о том, чтобы вы навечно оставили все свои мирские дела, или о том, чтобы вы оставили своих детей и жен и находились где-то в джунглях или в горах. Ислам не разрешает этого. Отшельничество не является главной целью ислама.
Ислам делает человека активным и энергичным. Поэтому делайте все свои дела с усердием. В хадисах повествуется о том, что будет спрошен тот человек, у которого есть земля, и он не обрабатывает ее. Если кто-то из вас думает, что он должен оставить все свои мирские дела, то он будет неправ. В действительности, истина заключается в том, что угождение Всевышнему Аллаху должно быть на всем, что вы делаете. Вы не должны оставлять Его желаний и избирать себе в качестве цели свои страсти. Одним словом, нужно быть очень внимательным. Здесь обетованный Мессия мир ему с огромной болью говорит о том, что он снова и снова обращает наше внимание на то, чтобы мы не забывали истинную цель своей жизни. Если после принесения обета верности обетованному Мессии мир ему мы забудем истинную цель своей жизни, то наш обет верности станет бесполезным, и это будут лишь пустые слова. Одним словом, каждый мусульманин Ахмади должен следить за собой и за тем, сколько времени он совершает богослужения. Разве можем мы думать о достижении цели своей жизни после нескольких минут поклонения? Всевышний Аллах не запрещает нам совершать мирские дела. Напротив, Всевышний Аллах ожидает от истинно верующего человека, чтобы он в каждом своем деле, торговле, хозяйстве достиг высокого уровня. Всевышний Аллах также наставляет нас не забывать о цели своего сотворения и оберегать свои молитвы. Не следует гордиться внешней красотой мечети. Напротив, истинная красота будет тогда, когда эта мечеть наполнится молящимися людьми. Будьте богобоязненны и постарайтесь обрести высокий уровень богобоязненности. Только в этом случае вы можете называться истинно поклоняющимися. Затем Всевышний Аллах говорит о том, что делом истинно молящихся является следить за внутренней и внешней чистотой. Поэтому существует общее повеление носить чистую одежду и совершать омовение перед каждой молитвой, поскольку внешняя чистота оказывает влияние на внутренний мир человека. Благодаря омовению человек освежается и может совершать молитву с полной сосредоточенностью. Вместе с этим повелением существует повеление Всевышнего Аллаха: «Ешьте и пейте, но не превышайте меру». Общее значение этого повеления состоит в том, что верующий человек ест столько, сколько ему необходимо, и благодаря этому он будет оставаться здоровым и совершать богослужения. Второе значение этого повеления в том, что цель истинно верующего заключается не в еде и питье, как об этом изрекает Всевышний Аллах. Этим качеством обладают и животные. Обетованный Мессия мир ему говорил также: «Все это означает, что такими качествами обладают и животные, поэтому не стоит быть заложником своих желаний и мирских страстей. Необходимо осознать цель своей жизни». Истинно поклоняющийся человек, несмотря на свои мирские дела, никогда не забывает о молитве. Когда подходит время намаза, он сразу совершает его, оставляя свои мирские дела. Он знает, что он должен выполнять свою обязанность перед Всевышним Аллахом, совершая молитву спокойно и не спеша. Также необходимо наполнять свое сердце красотой и богобоязненностью, и внутренне, и внешне. Затем Всевышний Аллах изрекает, что, несомненно, людям разрешено употреблять все благое. Также им разрешены все мирские дела и торговля. Однако, если все это препятствует человеку совершать поклонение, тогда это будет считаться превышением меры, что не нравится Всевышнему Аллаху. Люди задают вопрос: почему Всевышний Аллах обязал нас совершать пятикратный намаз, ведь это так сложно? Как можно оставить работу и совершать пятикратный намаз? Как изрекает Всевышний Аллах, это несложно. Напротив, ваши переживания о мирских делах и забвение Всевышнего Аллаха
является превышение меры, которая постепенно отдалит вас от Всевышнего Аллаха. Человек станет неуспешным, если его деяния станут не нравиться Всевышнему Аллаху, даже если он будет утверждать, что он мусульманин Ахмади и что он принес обет верности обетованному Мессии мир ему, согласно повелению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Одним словом, Всевышний Аллах учит нас совершенному учению. Можно заниматься мирскими делами, но религия должна стоять выше всего мирского. Не должно быть никакого превышения меры. Истинно верующий так и поступает. Если человек будет ставить свою религию выше всего мирского, Всевышний Аллах раскроет для него новые пути обретения удела и благословит все его дела. Одним словом, тот, кто выполняет повеления Всевышнего Аллаха, живет согласно его повелениям и старается обрести высокий уровень богослужения по милости Всевышнего Аллаха, все его нужды будут удовлетворены. Если будет увеличиваться мирская жажда, то это такой огонь, который никогда не угаснет. В этом случае человек ничего не получит, как и в этой жизни, так и в жизни будущей. Если человек станет религиозным, то в нем не будет никакого огня. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Мечети Всевышнего Аллаха оживят такие люди, которые верят в Аллаха и в последнюю жизнь». Одним словом, мы должны стать такими верующими, которые оживляют мечети Всевышнего Аллаха. Признаком таких людей будет то, что после совершения намаза они ожидают следующего намаза. В этом и заключается цель строительства мечети, то есть наполнить ее молящимися людьми. Одним словом, после строительства этой мечети, живущие возле нее должны наполнять ее и оживлять ее своими поклонениями. Это и будет способом обретения милости Всевышнего Аллаха, исправления себя и укрепления своего потомства в связи со Всевышним Аллахом. В ином случае красота и богатство настоящего времени удалят наше потомство от религии. Их связь с мечетью и религией нужно укреплять с детства. В этом и заключается обязанность обоих родителей. Как я уже сказал, помните, что после строительства мечети и ее открытия о нашей общине и исламе узнают больше, и таким образом для нас откроются новые пути проповедования. Одним словом, в этом и заключается обязанность каждого мусульманина Ахмади. Из этого нужно извлекать пользу и проповедовать истинный ислам Ахмадият. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: «Сейчас наша община очень нуждается в мечети. Это дом Бога. Если в какой-то деревне или в городе построена наша мечеть, то знайте, что там заложено основание для развития общины, но при условии, что мечеть построена с искренним намерением, оно должно быть только ради Всевышнего Аллаха». Одним словом, как сказал обетованный Мессия мир ему, строительство мечети является основанием для развития общины. Если местные мусульмане Ахмади постараются и установят высокий уровень богослужения, то знайте, что и здесь тоже будет заложено основание для дальнейшего развития общины. Одним словом, увеличивайте уровень своих богослужений и искренности. Передавайте своему будущему поколению эту искренность и важность молитв и богослужения. Только в этом случае мы сможем увидеть духовное преобразование в мирских людях, которые так страстно любят этот мир.
Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: красота мечети не связана со зданием, напротив, она связана с молящимися людьми, которые с искренностью совершают в ней молитвы. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность с искренностью совершать свои молитвы. Пусть Он поможет нам заполнить эту мечеть. Пусть Всевышний Аллах примет наши молитвы и богослужения. Аминь. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر